Увага, увага, внимание. Ой, какой ветер порывистый, сильный. Ахтунг, ахтунг. Говорит, показывает Винница и Орешка представляет. Вишенское озеро. Лед тронулся, лютый. 4 число 2024 рік. Неделя, воскресенье. Да, вряд ли уже побегаешь на коньках, по льду, рыбу половишь. Зимняя рыбалка, по всей видимости, на этом закончилась. Одна пойманная рыбка в активе есть, плотва. Ну и так бесснежный. Ветерок, да, есть сегодня. И по прогнозам впереди даже плюс 10. Неужели зима прощавай? Или еще будут всплески морозов? Есть там кто-то еще рыбаки, еще пытаются поймать рыбу. Это уже небезпечно. Небезпечно, денджа, денджа. И Орешка вітає всех из Винницы. Уху!